Так, вот, значит, доделал я все. Поврезал я пресс-масленки в крепление стабилизатора. То есть, вот врезана масленка, М6 резьба. В полиуретане самом просверлено отверстие 3 мм. И все. То есть, через пресс-масленку мы закачиваем смазку. Смазка через канал. Отверстие 3 мм попадает через сайлентблок в непосредственно между сайлентблоком и стабилизатором. Здесь одно. Здесь то же самое, вот второе. Вот видим. Вот смазка выдавила, начала выдавливать. Ну и теперь пробуем шатать, смотрим, что у нас получается. Как видим, ничего больше у нас не скрипит, потому что между полиуретаном и стабилизатором есть смазка.